Всем привет! Это торговая группа Цегла. Мы закончили сегодня здесь камин собирать и хотим показать, что у нас получилось в этом видео. Проект камина был разработан самим заказчиком, нам оставалось только воплотить идею в жизнь. Что у нас получилось, можете смотреть за моей спиной. Все кирпичи специальная партия одного цвета почти. Плитки были самым разным образом подобраны, начиная от ложковых постелей, которые мы монтировали по углам, таким образом, что ничего не выдает, что здесь сделано плиткой. Данная работа хоть по квадратуре невелика, но здесь задействовалась вся наша плитка, которую мы имеем практически. Это значит, ложки были здесь, тычковые элементы у нас по краям, углы у нас задействовали, плитка буква П. Ложки постельные, и там постельки тоже есть. Нам осталось только затереть швы, и работа будет готова. Возможно, еще придется покрыться лаком. Сейчас проводим уборку, очистку помещения и готовим кирпич уже к чистовой работе. Закончили мы наше творение, получился отличнейший результат. Пример нашей первой работы, где использовалась плитка буквой П. Относительно того, настоящий ли это кирпич или плитка, никто никогда не отличит, даю вам слово.